он уже самостоятельно взял, нашел сомнолога, пришел к нему на прием. Но особо единственная у него жалоба и, соответственно, храп. Хотя он не понимает, чего, зачем он пришел. Дальше я его расспрашиваю. А вот вас, как Иван Ивановича, самого организм Ивана Ивановича, что-то беспокоит? Он начинает думать. Нет. То есть Иван Иванович утром встал, оделся, обулся, умылся, позавтракал, пошел на работу, поработал, вернулся домой, поделал какие-то бытовые вопросы, погулял, поиграл, отдохнул с семьей, все хорошо, ложится спать, и ему все равно, храпит он или не храпит. Он не чувствует никакой проблемы внутри своего организма.